Видим, что фурнитура в принципе тоже требует минимальной обтяжки. Вот. Потом следующее, что мы наблюдаем, это затирание в нижней части створки. Как бы это есть незначительный недостаток, мы его сможем устранить. Будем надеяться, что сможем обычной регулировкой. И следующее, что... кстати, вот, это, как обычно, подарок от недобросовестных штукатуров. Это если вы сейчас слышите, хруст фурнитуры. Это характерный звук, когда у нас во время того, как делают откосы, попадает штукатурка в фурнитуру, и со временем она превращается в пыль и увеличивает как бы износ фурнитуры. Ну и соответственно работает она не очень хорошо. Ну, в принципе, здесь не так все плохо, как описывала хозяйка. Проседание створки мы сможем убрать обычной регулировкой. Потом фурнитуру необходимо будет почистить, пропылесосить, ну и смазать. Потом вижу, что в принципе уплотнитель уже необходимо его смазать, привести в состояние, когда прижим будет более плотный. Вот. А так в принципе ничего страшного здесь не наблюдается. Ну, кроме того, что, как мы видим, здесь установлены тканевые ролеты, и верхняя часть упирается в откос. То есть, я так понимаю, хозяйка уже не один раз это дело восстанавливала, но как бы оно не помогает, потому что короб все равно непроизвольно, человек открывает створку и короб бьется об откос. Вот. Будем рекомендовать установить ограничитель поворота. В принципе, это несложный механизм, вот, и после его установки как бы мы эту проблему уберем. Вот. Ну, пока все, будем готовиться к работе. Итак, пообщавшись с хозяйкой, мы определили, что нам необходимо выполнить такой перечень работ. Для начала мы выполним комплексное обслуживание створки. Так называемый комплекс номер установим дополнительно ограничитель поворота. Кроме этого, здесь есть маленькие дети в квартире, поэтому есть у нас необходимость установить оконную няню. Мы меняем накладки на петли. Необходимо поменять ручку. Что у нас здесь такое? А ну подойди сюда, смотри. Вот. Это у нас последствия работы штукатуров. Вот. Данный щебень, куски откосов попадают в фурнитуру, в результате чего, во-первых, увеличивается ее износ, и во-вторых, она очень жестко работает. Ну, в результате того, что у нас там есть, мы слышим данные скрипы. Вот. Потом, если заглянешь сюда, мы увидим, что в принципе от смазки тут только уже воспоминание осталось. Ну, необходима смазка, необходима чистка. В общем, необходим комплекс работ, который мы будем сейчас выполнять.
На данном окне мы выполнили следующие работы. Комплексное обслуживание номер 1. Установили компенсатор провисания, установили оконную няню, поменяли ручку.